Кавказская притча «Хан и мудрец». Это было в далекие-далекие времена, когда и Машук, и Бештау, и весь этот край, вплоть до дальних снеговых кряжей, принадлежали хану Убайдаллах ибн Аббасу. Был Аббас стар и силен, храбр и мудр, и все Аббаса уважали, потому что все Аббаса боялись. Занимался Аббас тем, чем занимались все в те времена. Единственным благородным занятием — воевал с соседями. В свободное от войны время охотился, а в свободное от охоты время предавался мудрости. Ханская ставка была полна мудрецами. Только мудрецы-то не были мудры. И вся мудрость мудрецов состояла в том, что они умели хану угождать. И все племя молило Аллаха: пошли, Аллах, Аббасу мудрых мудрецов. Однажды под вечер поехал Аббас верхом без провожатых в горы, полюбоваться, как дрожат и умирают на вершинах розовые лучи заката, а из ущелий поднимается черная ночь. Доехал Аббас до того места, где, словно облитые кровью, лезут из земли огромные красные камни. Соскочил с лошади старый Аббас и, словно юноша, взбежал на самую высокую скалу. На скале за выступом сидел старый мулла Сефардин. Увидал Аббаса, встал и поклонился. «Здравствуй, мудрец», — сказал Аббас. «Здравствуй, хан», — отвечал Сефардин и, уступая свое место, добавил: «Место власти». «Место мудрости», — ответил хан и предложил Сефардину садиться. «Тот, кто приветствует мудрость, приветствует славу Аллаха. Тот, кто приветствует власть, приветствует веление неба», — отвечал Сефардин, и они сели рядом. «Что ты тут делаешь, мудрец?» — спросил Аббас. «Читаю», — ответил Сефардин. И так как Аббас с удивлением взглянул на пустые руки Сефардина, тот улыбнулся и показал рукою кругом самую мудрую из книг — книгу Аллаха. Аллах написал горами по земле. Видишь, Аллах написал извилинами реки по долине. Аллах написал цветами по траве и звездами на небе. День и ночь можно читать эту книгу, книгу, в которой Аллах написал свою волю. Пусть будет благословен пророк, что в свободный час послал мне мудрого для беседы, — сказал Аббас, касаясь рукой чела и сердца. Ответь мне на 3 вопроса, мудрец. «Постарайся задать вопросы, над которыми стоило бы подумать», — отвечал Сефардин, «а я постараюсь на них ответить, если смогу». «Люди родятся и умирают», — сказал Аббас. «Зачем они живут? Я часто спрашивал об этом своих мудрецов. Один говорит: для счастья, но есть и несчастные на свете. Другой говорит мне: для славы, но позора на свете больше, чем славы. Разве можно жить, не зная, зачем люди живут?» Сефардин пожал плечами. «Однажды ты, великий хан, послал гонца к соседнему хану Ибрагиму, дал ему письмо, как следует перевязав шелковым шнурком и припечатав своим перстнем, и велел гонцу: не останавливаясь, лети к хану Ибрагиму и отдай ему это письмо. Дело было под ночь.
Полетел гонец через скалы, через ущелья, по таким тропинкам, по которым и Туру проскакать только днем. Ветер горный ледяной свистал ему в уши, рвал на нем одежду, и ни на мгновенье ока нельзя было выпустить лука из рук. Вдруг выскочат разбойники, и на каждый куст надо было смотреть в оба, не сидит ли засада. И спросил себя гонец: хотел бы я знать, что ж такое пишет хан Аббас хану Ибрагиму, что заставляет ночью, в стужу, среди опасностей лететь над пропастями человека. Остановился гонец, разжег огонь, сломал твою ханскую печать, разорвал шелковый шнурок и прочел письмо. Что теперь было делать гонцу? К хану Ибрагиму нельзя привести прочитанного письма без шнурка и без печати. И к тебе вернуться нельзя. Как мог сломать печать и открыть письмо? Да еще вдобавок, рассмеялся Сефардин, прочитав письмо, гонец в нем ничего не понял, потому что писал ты, хан Ибрагиму, о ваших с ним делах гонцу совсем неизвестных. Дал тебе Аллах жизнь нести. Неси. Аллах умнее самых мудрых. Он знает, зачем. А мы, если бы и узнали, может, все равно не поняли бы. Это дело Аллаха. «Хорошо», — сказал Аббас, — «преклонимся пред волей Аллаха. Но я, хан, живу, и последний погонщик ослов тоже живет. Надо жить, пусть будет так. Но кем же надо жить?» «Был на свете, — ответил Сефардин, — один такой же мудрый и благочестивый человек, как ты. И молил он Аллаха: сделай меня премудрой таким существом, чтоб никому я не мог принести зла, даже самой маленькой букашке. Услышал его молитву Аллах и сделал благочестивого человека муравьем. Ушел муравей в лес, очень довольный. Теперь-то уж я никому не могу принести вреда. И стал жить. Только в первый же день около самого муравейника, где поселился муравей, волк нагнал испуганную козочку и стал драть. И есть-то волку не хотелось, так просто волчья природа. Не может видеть животного, чтобы не задрать. А козочка умирала в мучениях под его зубами и когтями, и крупные слезы лились из ее огромных, печальных и страдальческих глаз. Страшны были ее мучения. А муравей должен был смотреть на все это. Что он мог сделать? Влезть на волка и укусить? И думал муравей: был бы я львом, бросился бы на волка и не дал бы ему терзать козочки. Зачем я не лев? Кем лучше быть, Аббас? «Послушай, — воскликнул хан, — как усталый путник из кристального горного ключа пью я слова твоей мудрости. Ведь мы были когда-то дружны». «Были, — отвечал Сефардин с печальной улыбкой. «Так почему же теперь не доходят до меня лучи твоей мудрости? И окружен я какими-то невеждами, которые только сами себя зовут мудрыми». «Зайдем за этот камень, — сказал Сефардин, — и отвечу тебе на твой третий вопрос». Они зашли за камень. «Теперь сядем и полюбуемся на Эльбрус», — сказал Сефардин. «Как же любоваться, когда его теперь не видно!» — с изумлением воскликнул Аббас.
Как не видно? Из-за камня не видно. Из-за камня? Эльбруса? Сефардин рассмеялся и покачал головой. Эльбрус такой огромный, а камень что в сравнении с Эльбрусом? Разве только сам себя может считать горою, и из-за него не видно Эльбруса. А Эльбрус теперь должен быть очень красив. Правда, хан, досадно на камень, что он закрывает от нас Эльбрус? Конечно, досадно, согласился хан. Чего ж ты сердишься на камень? Улыбнулся Сефардин, когда ты сам за него зашел. Кто тебе велел? Сам своей волей зашел за камень, а на него сердишься, что не видишь Эльбруса. По лицу хана пошли сердитые тучи. «Ты дерзок», — сказал он. «А не боишься ты, что я и разгневаться могу на такую мудрость?» Мулла покачал головою. «Рассердись на воздух. Что будет толку? Разгневайся на воду, что ты ей сделаешь? Рассердись на землю. Точно так же сердиться и на мудрость. Мудрость разлита Аллахом на земле». Хан улыбнулся. «Спасибо, старик». И они вместе сошли со скал. Сефардин поддержал стремя, Аббас вскочил на коня. «А если мне захочется посмотреть Эльбрус и послушать истинную мудрость?» — спросил хан. «Тогда выйди из-за камней, за которые сам зашел», — сказал Сефардин. Хан тронул коня и весело крикнул Мулле: «Так значит, до свидания, мудрец!» А Сефардин печально ответил ему: «Прощай, хан».